Всем привет, ребят! С вами Данил. А вы на канале Let's Go Game. И вы только посмотрите, что сейчас там будет твориться. Это просто ужас. Ну вы только посмотрите, какая метель. А когда я был в школе, из окна такого не было. Это какой-то... Даже слов подобрать. Какое-то нападение снега. Или не знаю. Ну, ладно. С вами был Данил. Еще я впервые показал свое лицо. Вот так я выгляжу. Да. Вот кто скрывался за съемками. Ну, всем был Данил, был на канале Let's Go Game. Let's Go Game называется. Всем удачи, всем пока.